И всем привет, меня зовут Максим, это канал Макс Писов. Сегодня я хотел бы начать, кстати, игру, про которую я говорил. Она называется Метель. Новая игра. Сегодня работа немного затянулась, и мне пришлось возвращаться домой ночью. На улице была метель, я шел и думал, как бы поскорее вернуться домой. Не хотелось в такую погоду находиться на улице. Дорога шла через небольшой лес, впереди виднелись тусклые огни домов. И вдруг мне показалось, что в лесу кто-то ходит и наблюдает за мной. Наверное, почудилось, подумал я, однако тень шевельнулась, и я отчетливо увидел, что кто-то ходит по лесу и смотрит на меня. Мне стало не по себе. В такую погоду нормальный человек не будет ходить по лесу. Приступ страха сковал меня. Я ускорил шаг. Стоило мне оглянуться назад, как я оторопел. Чья-то фигура бежала по моим следам, пытаясь приблизиться ко мне. Я рванул, что есть мочи, вперед. Тот, кто бежал за мной, не думал останавливаться. В какой-то момент я не заметил, как мои ноги подкосились, и я подскользнулся, упав лицом в снег. Я быстро поднялся, но в этот миг кто-то резко дернул меня за плечо. Я увидел лишь тень, как сразу получил сильный удар в голову. Я вырубился. Не знаю, сколько прошло времени, но очнулся я в старом холодном помещении. Черт, я был заперт в металлической клетке. Спустя минуту открылась дверь. В комнату вошел он. Так, просто я снял ролик, я не выложил его. Нужно выбираться отсюда. Я помню то, что если вот эту веревку свесить, тут будет вот инструкция, потом он подойдет. Можно и без этого точно. Ладно, еще сделаю. Молоток должен лежать или вот тут. Еще пятнатка. Вот он, молоток. Твою же мать! Что это за шум? Главное, чтобы он не заметил, что я вылезал из клетки. Понятно. Я, конечно, мог сейчас подойти и взять. Вот. А? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Эта веревка не могла упасть сама. Так. Это нужно перемотать. Какой пароль может быть? Какой пароль может быть? 8. 8, 9, 8.
Угу. Нет, не 8000 лет. Ну что, где-то раньше есть? 8. Угу. Кстати, я заболел, поэтому я стараюсь почаще выкладывать. Угу. Угу. Восемь. 14. 9. А 14,92. Кто это там шумит? А ничего не было. А? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Может, тут где-то написано. Вот. Я тут записку видел. Привет. Меня зовут Макс. Вчера вечером на меня напали. А сегодня я проснулся в этой жуткой комнате. Какой-то псих закрыл меня в железной клетке. Решил позабавиться со мной. Он меня бил током, но что-то отвлекло, и он ушел в дальнюю часть дома. Я выбрался из клетки, начал осматривать комнату в попытках найти выход. Когда дверь была надежно заперта, я нашел другой с кодовым замком. Я смог взломать терминал, открыть ее. Она вела в ванную комнату. После тщательно изучения комнаты я обнаружил потайной ход в комнату с лифтом. Сейчас я дописываю записку, после чего пытаюсь подняться на лифт. Пока меня не вернулся, я надеюсь, что я нашел путь к спасению. Скоро кошмар закончится. Это север, запад, восток, юг. Чего? Не понял. Нет, не понял. Чертеж кирки. Может быть 13-14? Твою же мать! Что это за шум? Что это может быть? Ладно, давайте на этом закончим.
Можете дать подсказку в комментариях. Если вам понравился ролик, ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Вам не сложно, мне приятно. А? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Всем пока. Пока. Ящик! А, я забыл ящик закрыть. Я забыл ящик закрыть. Ладно, давайте на этом закончим. Я не знаю, какой пароль может быть. 8. Восемьдесят 908. 8902. Черт. Давайте на этом закончим. Всем пока-пока.